Меня зовут Симберев Максим, я руководитель 25 Coffee Roasters. Это наше производство, оно является одним из самых продвинутых на территории Украины. Наши мощности позволяют производить до 10 тысяч килограмм свежеобжаренного кофе в месяц. Концепция свежеобжаренного кофе заключается в том, чтобы потребитель получал продукт в период его максимального насыщения вкусом. Сразу после обжаривания вкус кофе еще не сформирован, и ему следует вылежаться какое-то время. Пик насыщенности вкуса и аромата в кофейном зерне наступает на 9-12 день после обжарки. И с этого момента начинается постоянная потеря вкуса. Оптимальный срок реализации кофе не позднее четвертой недели после обжарки, а спустя три месяца во вкусе исчезает любая сортовая разница и кофе становится пустым и безжизненным. 25 Coffee Roasters поставляет кофе на пике его вкусового потенциала на 7-10 день после обжарки. Мы обжариваем кофе на оборудовании Пробот. Это легендарная немецкая компания, которая является безусловным мировым лидером в данном сегменте. Именно это оборудование дает нам возможность добиться исключительного вкуса кофе. Особое внимание мы уделяем образованию наших сотрудников. Наши технологи проходили обучение в Испанском институте кофе, обучались в тренинг-центре фабрики Пробот в Германии. А также на протяжении нескольких лет мы проходили программу Кофе Эдюкейшн в Москве. Полученные знания дают нам возможность лучше понимать кофейное зерно, а значит добиваться лучшего вкуса и аромата. Главным для нас является качество кофе, и поэтому мы внедрили сразу несколько инструментов для достижения максимального результата и, что не менее важно, его стабильности. Тщательный подбор сортов и контроль каждой партии зеленого кофе. Мы используем программу Pilot Shop Roster, разработанную компанией Probot для эффективной автоматизации процесса обжарки кофе. Мы постоянно дегустируем производимую продукцию. Каждая партия проходит контроль на соответствие требованиям качества. В преимуществах работы с нами уже убедились более 150 компаний со всей Украины. Например, кофейня Sam Like Hot. Мы варим эксклюзивные сорта кофе, которые нельзя попробовать больше нигде в Украине. Правильно подобрать позиции, правильно обжарить – достаточно сложная задача. 25 Coffee Roasters мы работаем с самого открытия и рады, что вместе с ребятами мы можем реализовать даже самые амбициозные проекты. Компании 25 Coffee Roasters уже 5 лет. Среди тех, с кем мы работаем, сеть супермаркетов Рост и Spar, сеть кофеин Свитер и Проспета, кофейня сам Liked Hot и другие. Мы стремимся стать лидером в сегменте производства свежеобжаренного кофе. Мы поставляем свою продукцию от Харькова до Ужгорода, причем поставка до двери клиента осуществляется в течение 2-3 дней совершенно бесплатно. Для удобства наших клиентов мы также производим кофе PrivatLabel. Это дает нашим клиентам возможность более эффективно продвигать свой бренд, а также занять наиболее комфортный ценовой сегмент. Как это работает? Наши менеджеры помогают вам с выбором кофе. Вы заполняете бриф на разработку дизайна упаковки. Делаете предзаказ на 125 килограммов кофе. Этот объем вы сможете выбрать по мере необходимости. Вносите предоплату 15%, которую мы в дальнейшем пересчитаем вам в виде скидки на все последующие заказы. Наши дизайнеры разрабатывают для вас упаковку. Вы делаете первый заказ. Расставляете свой фирменный кофе на полке своего магазина. 25 Coffee Roasters – единственная в своем сегменте компания, которая использует передовую сервис-систему. Весь бизнес-процесс прописан. Наш отдел продаж всегда на связи. Все, что нам нужно, уточнить детали заказа. 12 кг смеси Тера темной обжарки, 12 кг смеси Умбра темной обжарки и 12 кг смеси Светблэкбаре средней обжарки. Доставка на завтра. Спасибо, ваш заказ в работе. Для своих партнеров мы предлагаем бесплатную программу обучения которая ориентирована на повышение теоретических знаний, навыков работы с оборудованием и приготовлением основных классических кофейных напитков. Мы поможем вам добиться выдающегося качества напитка, ведь мы знаем, каким должен быть кофе. Оставьте заявку, и мы вышлем вам бесплатный дегустационный набор в течение одного дня.